делается? Ведь есть же мировой опыт. Изучайте, например, опыт Российской империи, тоже многонационального образования. Негативный и позитивный. Вопрос на несколько часов, я думаю. Ну, постарайтесь уложиться в 5 минут. Естественно, имперский опыт интеграции отличается от того, который необходим сегодня. Империю один из исследователей правильно назвал колесом без обода. То есть имперский центр, есть связи между центром и периферией, но периферия живет достаточно автономно, и речь об интеграции, тем более культурной ассимиляции, как правило, не ставится. Сегодня мы живем в глобальном обществе, в котором миграционные потоки очень динамичны. Все существующие европейские общества и российское являются мультикультурными, мультиэтническими. Здесь мы сталкиваемся с многообразием каждый день, каждую минуту, и здесь имперский опыт уже, в общем-то, практического применения не имеет. В связи с этим вопрос о толерантности. Вот мы очень часто это понятие употребляем, но встает вопрос, а что это такое? Скажем, для массового россиянина понятие толерантность семантически абсолютно пустое. Но приведу пример. Студентов наших опрашивали по методу незаконченных предложений. Звучит это так: толерантность это, и дальше студент должен написать, что это такое. Все студенты, когда это все-таки не самые, так скажем, неинтеллектуальная группа российского населения, в лучшем случае написали: это терпимость. Но беда-то в чем? Понятие терпимость не является полным аналогом понятия толерантность. Терпимость, особенно в контексте русского языка, это что такое? Это терпение к другим или к чему-либо, к каким-то явлениям, как к неизбежному злу. Достаточно вспомнить, какие примеры, может быть, не очень корректные. Старшее поколение помнит, как назывались публичные дома в России. Да? Они назывались домами терпимости. Мне кажется, так называлось до революции. Настолько старшего поколения здесь нет сегодня. По фильмам, по крайней мере, по советским. Хорошо. Наши бравые полицейские называют пострадавших в преступлении терпило. То есть это первый этап на пути становления или раскрытия понятия толерантности. Само понятие иногда называют невозможной добродетелью. Оно чрезвычайно сложное, прошло довольно серьезную эволюцию. И началось, кстати, во Франции. После эпохи религиозных войн был принят Нанский эдикт, который закрепил такое понимание толерантности. Речь шла о чем? О терпимости к другим, в данном случае разделяющим иную конфессиональную принадлежность, как к неизбежному злу. То есть речь шла о прагматическом понимании толерантности. Быть нетолерантным не прагматично. Это мешает достижению многих проблем. Впервые о толерантности как о ценности писал Джон Стюарт Милл. Это уже середина XIX века, но при этом он не до конца эту идею доводил. У него толерантность тоже связана с прагматическими моментами. Быть толерантным – это значит двигаться по пути к общему благу. Вот только в 20 веке, и благодаря философам многим, толерантность стала пониматься как ценность сама по себе. В большинстве же случаев толерантность все-таки понимается в первом смысле, это в прагматическом. И я живу и не мешаю жить тебе. Иммигрант – это неизбежное зло. К сожалению, на массовом уровне именно так понимается толерантность в России, и я подозреваю, что и во многих странах Европы. Каким образом бороться с этим? Естественно, пытаться перейти с этого примитивного уровня понимания толерантности к высшему, когда толерантность понимается как ценность, как уважение к другому, восприятие многообразия культурного и этнического как богатство, а не как недостатка любого общества. Это чрезвычайно сложный путь, и, скажем, политика мультикультурализма, к сожалению, не смогла достичь этой цели. Она скорее привела к чему? К обослаблению иммигрантских групп, появлению анклавов в крупнейших городах Европы. К сожалению, по этому пути медленно, но, к сожалению, верно идет и Россия. По пути анклавизации, по пути
появление культурных перегородок внутри российского общества. Такие культурные перегородки, к сожалению, уже сформировались и во Франции, и в Великобритании, и в Германии, и так далее. Ну, единственное исключение, пожалуй, Канада, где действительно политика мультикультурализма, во-первых, родилась, во-вторых, это действительно успешная политика, но по социологическим данным большинство канадцев гордятся тем, что их общество мультиэтнично, мультикультурно. Канадцы принадлежат не только к различным этническим группам, но и расовым группам, но все они разделяют вот эту идентичность, они канадцы. Владимир Алексеевич, спасибо. А теперь у меня вопрос к госпоже Али Бен Али про то, как могут университеты и вообще структуры высшего образования помогать нам в вопросах толерантности. Ведь студент, по сути дела, это деклассированное существо. И можно даже сказать, что студент – существо и деэтнизированное. Студент – это еще не человек, не взрослый человек, из него еще может получиться что-то. Студенты дружат друг с другом, неважно кто они, да? И, может быть, на этом этапе можно привить толерантность. И получается ли это? Je vous remercie. Je ne vais répondre qu'à partir de ce que je connais, c'est-à-dire l'Université Paris 8. Je suis spécialiste de littérature et précisément des littératures francophones. Donc je ne peux parler qu'à partir de ce que je sais. L'Université Paris 8 se donne le nom d'Université Monde, en hommage à Glissant, à Édouard Glissant, l'anti-Édouard Glissant, mais également parce que c'est sa politique d'accueil des étudiants étrangers et précisément des étudiants du Sud qui viennent étudier leur littérature, qui viennent étudier leur histoire, qui viennent étudier leur société. Donc, mais également la philosophie, etc. Puisque l'Université Paris 8 n'est pas vraiment une université scientifique, c'est une université des sciences humaines et où il y a un département cinéma très important. Je dois dire qu'il y a une politique d'accueil des étudiants qui est très importante. Les enseignants ne font pas seulement leur boulot, leur travail d'enseignant, ils font également un travail d'accueil qui n'est peut-être pas suffisant, mais qui est en tous les cas très très important. Et cet accueil et cet accompagnement peut aller jusqu'à accompagner l'étudiant dans ses démarches auprès de l'administration, pour les formalités de titre de séjour, par exemple. Vous savez tous que les formalités sont devenues de plus en plus dures. Mais moi j'ai envie de parler de l'aspect scientifique. Par exemple, en littérature, il y a plusieurs possibilités pour ces étudiants qui viennent d'ailleurs d'étudier leur propre littérature. Et je crois que ça, c'est fondamental. Parce que dans leur pays, les pays d'où ils viennent, soit il n'y a pas les cadres scientifiques, soit il n'y a pas les possibilités politiques. Et je crois que ça, en France, c'est quand même quelque chose. Au niveau universitaire, cette possibilité qu'il y a de travailler sur son propre domaine. Également en histoire. Il y a dans les pays africains, que ce soit au nord ou au sud, il y a une sorte de chasse gardée de certains domaines de l'histoire. Et on peut étudier ça dans les universités françaises. Je parle de l'Université Paris 8, mais je crois que c'est un peu général partout. Également les questions de sociologie. Je prends deux exemples, aussi bien en histoire qu'en littérature, qu'en sociologie. La question des harkis. Vous savez, les harkis, ce sont ces Algériens musulmans qui ont choisi pendant la guerre d'indépendance d'Algérie d'être du côté des Français, pour diverses raisons. C'est une histoire qui est commune à la France et à l'Algérie. Au niveau de la France, parce que les enfants des harkis sont en France, parce qu'il y a une poussée, et parce qu'il faut le dire, il y a des habitudes de recherche, mais également une sorte de consensus démographique, il y a des recherches. En Algérie, il n'y a pas encore de recherche sur les harkis. Les textes sont lus, mais ne sont pas encore étudiés. Donc c'est tout cela. Également, je prendrai la question, par exemple, des homosexuels. Ou la population carcérale.
c'est dans une université française qu'on peut travailler sur ces questions. Mais ce qui est intéressant, c'est que si ces questions sont travaillées en France, il y a un écho en retour dans le pays d'origine. C'est cela qui se passe et cela fait avancer les choses. Et je vais faire un petit déplacement, puisque moi, mon domaine, c'est la littérature. Puisque nous sommes à la journée de la francophonie, je voudrais rappeler cette formule d'Onésime Reclus qui a inventé le mot francophonie en 1880. Il disait « la langue fait peuple ». En 1880, nous sommes à la veille du partage du monde colonisé par les grandes puissances coloniales, l'Allemagne, la France, la Belgique, l'Italie. Ce qui se passe, c'est que ce géographe va dire la langue fait peuple. C'est-à-dire que la langue française a cette vocation de dépasser. Je ne sais pas s'il était, si je crois qu'il était parfaitement conscient de ce qu'il disait, dépasse ce clivage et donc elle a cette capacité d'intégration. Et lorsqu'on regarde la littérature francophone aujourd'hui, à ce niveau-là, au moins au niveau culturel, au niveau de la langue, il y a cette, je ne dirais pas intégration, je n'en sais rien, mais ce quelque chose qui est commun et qui est une langue, son imaginaire et ses politiques. Merci. Господин Гранж, может быть, вы хотите что-то сказать про успехи мультикультурализма во Франции или просто показать еще один отрывок фильма? Écoutez, pour le multiculturalisme en France, ça va être vite fait puisque ça n'existe pas. Le multiculturalisme en France, ça existe au Canada, ça existe en Angleterre, en Australie, mais pas en France. Donc, effectivement, je voulais vous montrer encore un petit extrait pour égayer un peu notre débat, mais puisque j'ai le micro, est-ce que je peux me permettre de poser une question? Moi, il y a quelque chose qui me paraît fondamental dans la tolérance et dans les questions d'immigration. Ce sont les données économiques. Tout à l'heure, M. Breton nous a dit que le Canada assume pleinement sa politique d'immigration. C'est une immigration qui est choisie. Ils ont besoin, le peuple canadien a besoin, démographiquement parlant, de renforts de migrants. Et je voudrais savoir, je pose la question à ma voisine qui représente le comité des relations extérieures du gouvernement de Saint-Pétersbourg. Est-ce que c'est en Russie et à Saint-Pétersbourg une donnée qui est clairement prise en considération? Est-ce que c'est explicité comme ça se fait au Canada? D'ailleurs en France aussi on a le système d'immigration choisi, on a une liste qui passe au journal officiel. Il y en a une, la dernière est sortie au mois d'août, où on dit voilà, en France, il y a besoin de tel métier, il y a une liste de métiers, et on sait que des candidats à l'immigration en France vont pouvoir, s'ils sont compétents pour ces métiers-là, ils vont pouvoir très facilement obtenir un visa, une carte de séjour. Voilà, donc on l'assume, et je voudrais savoir si c'est le cas à Saint-Pétersbourg. Après, promis, vous aurez le... У меня на самом деле тоже масса вопросов насчет того, почему нет мультикультурализма во Франции и чем он отличается от политики культурного разнообразия и так далее, например. Вот, но это, видимо, будет мой вам следующий вопрос. Значит, что касается нашего понимания, да, если я правильно поняла ваш вопрос, для нас, собственно, вся наша политика основана на том, что толерантность – это такая норма поддержки разнообразия в культуре, а ксенофобия – это, собственно, уменьшение разнообразия. Что касается наших практических мер, то, которые, собственно, вытекают из этого понимания, то тоже два столпа главных. Первое – это такое привитие общегражданской идентичности, общероссийской, это сейчас самое главное. А второй момент – это как раз вот запуск пилотных проектов по адаптации мигрантов. Сейчас это делается в рамках программы «Толерантность», а
буквально вот с середины этого года будет отдельная целевая программа правительственная под названием «Миграция», которая также будет предусматривать меры от квотирования до профилактики нелегальной миграции. И тогда тоже можно будет говорить вкупе с федеральными мерами по этому поводу о системе мер по регулированию миграции и лучшие образцы европейского опыта из того, что можно назвать мультикультурного опыта, то есть интеграционной модели, мы так понимаем мультикультурный, конечно же, будут нами взяты, так сказать, на вооружение. Спасибо. Теперь давайте посмотрим еще один подходящий. Французская комедия лирическая. А у нас появился за столом новый участник этой дискуссии Фарух Саторов, председатель правления региональной общественной организации «Молодежное общество студентов Таджикистана в Петербурге». Да? Позвольте вас приветствовать. Таджикская диаспора, давайте кто-нибудь вам передаст микрофон, я сейчас буду вас спрашивать. Таджикская диаспора, как я слышал, самая многочисленная в Петербурге. Расскажите, как вам удается, с одной стороны, сохранять национальную идентичность, если вам это удается, а с другой стороны, вливаться в, так сказать, в российский народ, в его новую, еще не оформленную, ни юридически, ни де-факто новую социальную модель мультикультурализма, многонациональности. Идут еще разговоры, а вы это уже делаете. Расскажите об успехах. Прежде всего, добрый вечер. Здесь должен присутствовать почетный консул Назар Мирзода, который минуту на минуту будет. У нас, как вы знаете, празднование Науруза, то, что вопрос о национальной идентичности. Вот. Ну, по мере возможности я отвечу на ваши вопросы, и как только он вернется, я ему на место, и дальше он будет отвечать на ваши вопросы. Дело в том, что, наблюдая за миграционные процессы, да, мы, молодежь Таджикистана, проживая и обучаясь в Санкт-Петербурге, видим, и в некоторых местах, да, действительно есть проблемы, которые необходимо решать. И поэтому мы решили воспользоваться потенциалом студентов и выпускников санкт-петербургских вузов, прежде всего говорящих на таджикском, ну, так и на русском языке отлично говорят, изучать, то есть обучать наших трудовых мигрантов, да, может быть, русскому языку, может быть, знакомить их традициями, да, граждан Санкт-Петербурга. И в связи с этим мы проводим сейчас, реализуем проект, и консул почетно вернулся, он дальше может... Акай Назар, подходите, пожалуйста. Он может ответить, и если что, я могу дополнить. Почетный консул, господин Мирзода. Ну ладно, я продолжу. Давайте потом представим почетного консула, а сейчас расскажите про молодых. Как вы, молодые, живете? Если речь идет о тех молодых людях, которые здесь так или иначе пытаются ассимилироваться и пытаются как-то адаптация, то у них это получается в основном в студенческой среде. И мы пытаемся как-то, проводя культурные мероприятия, да, привлечь и наших трудовых мигрантов из числа молодежи, чтобы передать им то, что необходимо. Скажите, а эта ассимиляция идет с чистого листа или сохранилась какая-то советская еще основа, закваска? Нет, если речь идет о молодежи, конечно, у некоторых это говорится о семейном воспитании. Если в семье есть воспитание советское, то, естественно, это будет. Но дело в том, что после развала Советского Союза уже 20 лет прошло, поэтому новое поколение молодежи мало чего знает о Советском Союзе. Фильмы же те же показывают по телевизору. Ну, сейчас предпочитают еще и западные фильмы американские, которые уже на самом деле... Это тоже наш Брюс Уиллис. Это же все общее. Нет, безусловно, исторические факты сказываются, конечно, на это, и им легче ассимилироваться и адаптироваться, прежде всего, той молодежи, которая отлично говорит на русском языке. Вот. Они без проблем, без каких-либо проблем. То есть для начала надо выучить язык? Обязательно. Язык самопребывания. Хорошо, спасибо. А теперь позвольте представить почетного консула Таджикистана в Петербурге, господина Мухаммадназара Мирзоде.
Господин Мирзада, может быть, вы сразу и расскажете про то, как вообще чувствуют себя таджики, проживающие в Петербурге, насколько работает модель мультикультурализма, работает ли она вообще, с вашей точки зрения? С какими проблемами вы сталкиваетесь? Как они оперативно решаются? Во-первых, здравствуйте, уважаемые коллеги и гости, и студенты, и преподаватели, кто здесь существует. Сегодня я могу, кто из Востока, кто это, с Новым годом вас всех. Потому что мы отмечаем сегодня Новый год, и весь, можно сказать, мусульман Петербурга собрались сейчас в гостинице «Москва», и там идет концерт, посвященный День Науруза. Это вот одно из древнейших, я имею в виду, праздников со времен Зараастра до наших времен. Поэтому я вас поздравляю с нашим новым Наурузом и новой весной. По поводу таджиков Петербурга, я что могу сказать, что действительно в Петербурге зарегистрировано в основном приезжающих мигрантов 80 тысяч, то есть в прошлом году. А то, что они проходили уже по, я имею в виду, регистрацию. А те, которые еще не зарегистрировались, но они еще в этом списке их нет, честно говоря. А те таджики, которые уже имеют гражданство или, то есть на постоянное место жительства, они работают, живут как россияне и как российские граждане в городе Санкт-Петербурге или Ленинградской области. Хорошо, спасибо. Спасибо большое. Теперь у меня вопрос к госпоже Али Бен Али. Дело в том, что иногда случается так, что мигранты раскрываются как раз на новой родине. Да, как, например, Джозеф Конрад, да, польский писатель, ничего не написавший практически путного по-польски, или примеры многих режиссеров-писателей, которые нашли себя во Франции. Кундера уже был известен у себя на родине, в Чехословакии, но начал новую писательскую жизнь. Роман Поланский, можно сказать, сформировался как польский режиссер, но именно во Франции достиг мастерства. Может быть, вы приведете какие-то другие полезные примеры, которые заставят нас задуматься об этом и вспомнить что-то свое? С точки зрения профессора литературы, расскажите нам об этом. Je pourrais prendre des exemples dans ce sens-là, des écrivains d'origine russe ou polonaise qui sont arrivés en France. Je pense notamment à la grande romancière et poétesse Elsa Triolet, mais j'ai envie de prendre des gens du Sud, de ma spécialité. Oui, pardon. Le Sud pouvant être pas seulement situé au sud de l'Europe, mais partout ailleurs. L'écrivain Kateb Yassine, qui est originaire d'Algérie, disait « J'ai découvert la révolution et la poésie ». Et cette découverte, il l'a fait en langue française. Cela n'exclut pas la francophonie dont je parle, est une francophonie qui est née dans un contexte colonial, c'est-à-dire un contexte de violence, qu'il n'est pas question d'ignorer, mais auquel il n'est pas question de réduire la relation. Ça fait partie de l'histoire, ça fait partie de l'histoire de l'Afrique francophone, ça fait partie de l'histoire de la France, mais par-delà cette confrontation, il y a une relation à la langue. Et finalement, aujourd'hui, avec des écrivains comme l'ivoirien Kourouma, d'ailleurs, qui a été d'abord publié au Canada avant d'être publié en France, parce que sa nouveauté, la nouveauté de l'écriture était beaucoup trop forte. Donc c'est au Canada d'abord qu'il a été publié. Et donc ces écrivains vont révéler la langue française à quelque chose qu'elle n'est pas. Par exemple, lorsqu'on lit, même un écrivain français comme le grand poète Saint John Perse, qui est né aux Antilles. Moi personnellement, c'est un écrivain, c'est un poète que j'aime beaucoup, que je lis régulièrement. Et je pensais qu'il était écrivain français de pur français, que s'il y a un vocabulaire un peu exotique,
C'est Glissant, Édouard Glissant, qui m'a révélé la poétique de ce grand poète Saint-Jean-Perse, qui est sans racines aux Antilles. Et donc voilà, c'est ça qui nous permet la littérature. Et je voudrais revenir sur cette question de l'identité. Je passe toujours par la littérature. Édouard Glissant, reprenant un autre théoricien, Deleuze, que certains d'entre vous connaissent sûrement, dit qu'il y a deux types d'identité. Il y a l'identité racine, atavique, qui ne laisse rien autour d'elle. C'est « je suis ce que je suis et rien d'autre ». Il me semble que cette identité, qui peut exister dans les discours, n'est plus réellement présente, sauf dans des périodes de tension. Il y a une autre identité, c'est l'identité rhizome qui s'étend un peu partout. Et je suis sûre qu'ici, nous sommes tous des rhizomiques. C'est-à-dire que nous réclamons de plusieurs identités. Par exemple, au Canada, avec le multiculturalisme, c'est vraiment visible. Mais même en France, c'est cela qui se fait. Si vous voulez, ce qu'on appelle l'intégration, etc. Elle se fait même lorsqu'on a l'impression qu'elle ne se fait pas. Et je voudrais parler particulièrement des femmes artistes et écrivaines qui arrivent en France. En général, elles viennent du Sud, il y a des Chinoises, il y a des Africaines subsahariennes, il y a des Maghrébines. Lorsqu'elles arrivent en France, elles ont une opportunité de se développer, de dévoiler, de développer leur art. Et ce n'est pas simplement parce qu'il y a une tradition, on va dire, de tolérance, on peut entendre toutes les voix. Ce n'est pas seulement parce qu'il y a les moyens de réalisation, d'édition, de production, etc. Ce sont, il faut le rappeler, la littérature africaine subsaharienne et nord-saharienne a été d'abord produite en France. Mais c'est tout cela réuni qui fait qu'en France, il y a cet accueil-là, qui est l'accueil culturel, artistique, qui, malheureusement, à l'heure actuelle, je peux le regretter, est un peu miné par des questions de politique, mais ça, c'est autre chose. Считаете ли вы, что успехи отдельных артистов, мигрантов или представителей нетитульной нации во Франции помогают диаспорам и способствуют преодолению этих барьеров? Есть прекрасный пример в истории нашей страны. Советский Союз был, не знаю, толерантной или нетолерантной страной, об этом можно спорить, но главной рок-звездой разрушающегося Советского Союза и, пожалуй, до сих пор был кореец, да, что, наверное, как-то способствовало чему-то. Как вы считаете, есть ли примеры того, или это слишком глубокие процессы, они не так видны? Je crois qu'il y a plusieurs niveaux. Moi, personnellement, et je pense qu'ici, ce qui nous intéresse, c'est ce qui se passe au niveau des gens, au niveau des peuples, et au niveau de la réalité. Les politiques, c'est autre chose. Hein. Il y a des politiques, moi je ne veux pas en discuter ici. On peut regretter qu'il y ait des barrières, mais c'est comme ça. Je crois qu'en fait, la circulation des artistes, des idées, je ne sais plus qui tout à l'heure parlait d'Internet, c'était lui, ou des médias qui vont vite. Ça va partout. Il n'y a qu'à voir les printemps arabes. Ça a circulé, ça circule. Donc tout cela circule. J'ai l'impression qu'au niveau des idées, au niveau artistique, il y a une mondialisation au sens noble du terme, au sens où l'on ce n'est pas simplement l'argent, c'est autre chose qui se passe. Et c'est encore Édouard Glissant qui parle d'un monde qui est en train de se créoliser. C'est-à-dire qu'il y a des échanges. Savez-vous quel est le plat national français? Le couscous. C'est extraordinaire, mais je trouve ça formidable comme échange. Et comment est-ce qu'on se marie au Maghreb, de l'autre côté de la mer? C'est en robe blanche, qui n'est pas la robe traditionnelle.
voilà, ça bouge, ça change, ça s'en va partout. Et on pourrait multiplier les exemples. Donc, qu'il y ait politique ou non de multiculturalisme, il y a quand même des traditions d'accueil. La langue française, moi je m'intéresse à la langue française, est une langue qui est perméable à tous les souffles du monde. Et ça, c'est quand même très intéressant. Regardez par exemple les arts, aussi bien la musique, qui a été sensible à des musiques venues d'ailleurs. Regardez les arts, le cubisme, etc. Voilà, tout cela se fait. Et dans la littérature, les choses les plus importantes en littérature, je parle de mon domaine, viennent de gens qui ne sont pas, entre guillemets, naturellement de France. Спасибо. Ну, о толерантности можно говорить бесконечно, как о любви или об отсутствии любви, или о попытках завоевать любовь или хотя бы уважение. Давайте попробуем подвести некие итоги, о чем же мы договорились сегодня, до чего мы договорились. Да? До того, что толерантность очень важна, с этим мы пришли сюда, это подтвердилось. Да? Что-то делается на правительственном уровне, что-то делается на уровне общин, организаций. Да? Университеты, конечно же, способствуют развитию толерантности. И очень важна культура, потому что соприкосновение с культурой любой, да, сейчас соприкосновение с чужой культурой помогает лучше понять свою. И вообще вовлеченность в этот процесс заставляет человека увидеть что-то большее, да, понять возможность многообразия. Да? И поэтому, наверное, инвестиции в образование и в культуру – это и косвенные инвестиции в безопасность, да, которая как-то связана с толерантностью. Господин Гранж, согласны вы с этим тезисом и что бы вы хотели сказать в завершении этого круглого стола? Merci. Alors, je ne voudrais pas conclure parce qu'il faut que nos amis qui sont dans le public puissent s'exprimer, poser leurs questions, et je crois qu'il faut que nous soyons ouverts. Nous sommes tolérants, il faut commencer par être ouverts aux questions. Les aspects culturels sont très importants. Tout à l'heure, ma collègue posait la question de qu'est-ce que c'est la diversité culturelle, où est-ce que ça s'arrête, est-ce que ça inclut les questions de multiculturalisme ou pas. Ce que je peux dire, c'est que dans la notion de diversité culturelle, mais peut-être notre collègue du Canada pourra répondre aussi à cette question-là, mais ce qui me semble très important, c'est que dans la notion de diversité culturelle, il y a une mise en valeur de justement la diversité, justement de la culture de l'autre. Il y a une forme positive d'acceptation. On n'est pas dans l'acceptation à contre-cœur, mais au contraire, on est dans la notion que l'on s'enrichit en acceptant de connaître tout simplement la culture de l'autre. Et on s'approche de la limite avec le multiculturalisme lorsque on arrive au moment où il y a une revendication à l'intérieur d'une communauté, une revendication particulièrement forte qui va se traduire dans une législation où une communauté va dire nous, la législation qui s'applique à tout le monde, eh bien, nous on n'en veut pas. Parce que, d'après notre culture, d'après nos traditions, d'après ci, d'après ça, voilà, on trouve qu'il y a une limite. C'est très intéressant. Je sais qu'au Canada, on connaît depuis longtemps ce phénomène et on ne sait pas tellement définir d'ailleurs très bien cette frontière entre la diversité culturelle, la valorisation donc, de la différence, et puis le moment où il y a cette rupture avec la loi qui s'applique à tous. Moi j'ai travaillé un petit peu sur ces questions en 2005, c'était au moment où était rendu un rapport Bouchard-Taylor sur ce que les Canadiens ont appelé les accommodements raisonnables de la Constitution. Donc dès lors qu'il y a de telles revendications des communautés
différentes qui vivent au Canada pour aller interroger la Constitution et dire mais est-ce qu'on ne peut pas changer ci, changer ça, là je crois qu'on est à cette limite. Peut-être M. Breton, vous voudriez intervenir? Oui, écoutez, je vous donne l'occasion. Cette question aussi, ce qui m'inquiète aussi, c'est parfois ce mot qu'on a toujours détesté chez nous, en particulier au Québec, le mot assimilation, qui nous faisait trembler, parce que l'assimilation a toujours été considérée chez nous comme un facteur négatif. Le problème qui se pose aussi, si vous voulez, dans le modèle canadien, ce qui est peut-être la raison de son succès, c'est parce que vous avez justement cette diversité. Et dans la société québécoise en particulier, donc c'est une notion j'essayais de vous donner ce message de cette égalité immanente entre les diverses composantes de la société. Donc de ce côté-là, le problème des accommodements raisonnables, ce qui s'est posé au Québec, c'était aussi un problème, c'est que l'arrivée de nouveaux immigrants donc met en doute, dans certains cas, l'identité nationale et remet en question l'utilisation de certains symboles historiques. Et donc, de ce côté-là, je pense qu'on n'a pas appris, on n'a pas trouvé de solution, la solution parfaite au règlement de l'attrait pour arriver à une situation d'harmonie entre les gens qui arrivent et ceux qui sont déjà là depuis longtemps. Mais essentiellement, donc, quand il y a une diversité, je dirais, quand il y a une diversité suffisante, elle entraîne le respect mutuel. Je pense que la question fondamentale ici, c'est la question du respect aussi. Ce que les Québécois craignaient quand ils voyaient arriver des immigrants, en particulier du Sud en particulier, mais aussi avec une culture et une religion différentes, c'était de perdre leur propre identité. Et ça, c'est ça qui était... Il y avait une inquiétude qui était en quelque sorte multipliée parce que les Québécois sont une minorité qui est entourée précisément d'une très grande majorité de gens qui parlent une autre langue et qui pratiquent une culture qui est quand même différente. Là on est dans un monde nord-américain. Donc, de ce côté-là, la question de... Donc, je reviens aussi à ce que je voulais vous signaler, donc ce respect mutuel, mais aussi l'égalité des droits. C'est une question qui me paraît fondamentale. Nous avons la chance d'avoir une société très diverse, où on a jusqu'à présent pratiqué le respect, mais aussi où on a pratiqué une politique d'égalité des droits, qui me paraît aussi fondamentale dans ce contexte. Est-ce que je peux continuer peut-être ma question? Vous n'êtes pas égal, c'est ça. Oui, c'est ça. Ça marche, non? Bon. Sans micro, est-ce que vous pourriez nous donner des exemples concrets? Parce que quand on s'intéresse à la question justement du multiculturalisme, c'est intéressant. Merci. Je crois que j'ai plus de piles dans mon micro. Quand on s'intéresse à cette question, c'est très utile d'avoir des exemples concrets. Quand, par exemple, à l'école, on décide que la classe va aller tel jour à la piscine et que vous avez des parents d'enfants qui sont de religion musulmane qui disent « Ah ben non, nous, pas question d'envoyer nos filles à la piscine en même temps que des garçons, par exemple », là, on se heurte à un problème qui est vraiment très très concret. Ou bien quand, je me souviens au Canada, mais vous allez me dire si c'est vrai, la communauté des Sikhs souhaitait que les jeunes garçons qui avaient été initiés puissent porter leur turban, puissent porter le couteau qui est symbolique de cette religion-là. Et sans ce couteau, les garçons se sentaient complètement déstabilisés parce que leur virilité, leur maturité était remise en question. Et donc, est-ce qu'on peut apporter un couteau à l'école au Canada? C'est ma question. C'est-à-dire qu'on le permet, maintenant on a trouvé une sorte d'accommodement qui permet que le couteau soit légèrement différent, mais qui ne constitue pas une arme en quelque sorte. On a fait un accommodement qu'on a trouvé raisonnable. On a diminué la taille du couteau, si vous voulez. Mais il y a des situations encore pires, par exemple l'exercice du droit de vote. Les femmes musulmanes qui ont demandé, par exemple, d'exercer leur droit de vote en portant le voile. Alors que pour aller voter, il faut bien sûr quand même montrer son visage et dévoiler son identité. Le voile intégral. Le voile intégral, voilà. Donc, et aussi cette notion, par exemple, dans certaines classes, ça c'est la dernière controverse,
c'est qu'on a demandé à dans des classes maternelles où on apprend aux enfants le chant, la musique. Et les parents musulmans ont dit non, il n'en est pas question, nos enfants ne doivent pas être exposés à ces dangers, donc à une musique qui n'est pas notre musique. Enfin, donc on fait porter un casque à la petite étudiante musulmane pour qu'elle n'entende pas la musique. Donc ça, c'est un amendement que nous considérons comme pas tout à fait raisonnable. Et là, donc, il y a cette notion, je déteste le mot assimilation, mais je pense qu'il y a ce besoin d'intégration, et c'est qu'il est là. Donc, ces problèmes-là ne sont pas réglés. Donc, derrière, je vous ai parlé d'une société qui est relativement multiculturelle, mais ces problèmes-là ne sont pas réglés. Et la difficulté aussi qui se pose, c'est que les enfants qui seront exclus de par leur religion, donc ils seront justement exclus. Ils ne pourront pas être, on dit, aller jouer avec les autres, comme on dit chez nous. Donc ça, il y a un problème aussi d'égalité, en sens que l'Internet joue dans les deux sens, c'est-à-dire qu'il permet aux gens de partager plus de choses, mais il leur permet aussi de rester isolés dans leur petite bulle. Ça, c'est un autre problème. Merci. У господина Мирзада есть апропо. У меня маленький вопрос своему коллегу. Действительно, миграция, она вообще в современное время, она международная по всем странам. И в основном-то идут с юга, с государств мусульманских стран. Допустим, Индия, Китай, Средняя Азия, Иран и другие государства, которые в основном идут на север. Просто мне так кажется, это мое личное мнение, что вот вся эта, то есть смешение культур этих народов. Мы когда-то вот жили, допустим, в 70-е годы, когда были студентами, была времена холодная война. Вот эта холодная война уже ушло. Появляется вот именно вот этот, то есть мигранты, когда приезжают и начинают уже свою культуру среди других народов. Мне вот кажется, что этот век, вот начало вот нашего века, это будет война между культурами. Вот это действительно, вот эта культура, это не война, просто я имею в виду, чтобы начинается уже, вот, допустим, 2, 3, 4 мировых культур, которые оно как-то разносится по всем государствам и Запада, и Востока. Мы говорим древние культуры, допустим, или новые культуры, которые вот к нам, допустим, привезли из Африки или там из арабских странах, или, допустим, из Средней Азии на север, на северных странах. И вот это смешение, оно все равно идет к одному, к 2 или 3 великим культурам, потому что мы все равно, вот человечество, мы относимся к 1 или 2 таких древних культур. Поэтому вот это мы говорим толерантность. Вот сейчас мой коллега действительно говорит, что вот приезжаются, допустим, народы, как себя чувствуют среди других народов. Мне вот кажется, вот как, допустим, в Канаде, там у меня вот, я тоже звоню, мой одноклассник, можно сказать, мой однокурсник, там председатель таджикской диаспоры, там 4000 таджиков живут в Канаде. Они спокойно говорят на французском, то есть Квебек это, где вот действительно это франкоязычная, можно сказать, там в Канаде. И вот как, вот, допустим, там афганцы, иранцы, это вся, то есть вот афганцы, таджики, иранцы говорят на одном языке. Как они вот чувствуют себя вот именно в культуре, вот я имею в виду канадцев? Je dirais qu'ils se sentent tout à fait acceptés parce que dans le cas que vous soulevez, en particulier de la minorité afghane qui habite dans ma ville natale par exemple, ils sont tous devenus très rapidement, ils se sont intégrés et ils sont tous devenus des commerçants parce que c'était de leur métier, ils étaient commerçants en Afghanistan, ils se sont retrouvés et donc ils occupent maintenant un métier comparable aussi et donc leur intégration, si on peut parler de ce mot, s'est faite tout naturellement parce qu'ils pratiquent le même métier, ce qui est un facteur d'intégration important, mais ils n'ont pas trouvé non plus, par rapport à la culture du Québec, de conflit majeur au niveau des symboles. C'est-à-dire il n'y a pas le problème de... Et il y a aussi... il n'apporte pas un facteur de... Le problème, c'est que l'immigrant aussi, c'est l'étranger de toute façon. Il y a le problème du changement. Et quand je vous parlais tantôt de la commission, des résultats de la commission à Bouchard-Taylor, c'est que le problème, c'est que les gens voyaient un changement dans leur vie qu'ils ne comprenaient pas parce que avec l'arrivée de nouveaux immigrants, donc il y a cette peur du changement qui est souvent le problème derrière c'est ce qu'on pourrait appeler le manque de tolérance.
Mais par rapport à une minorité qui n'apporte pas des changements visibles, mais qui s'intègre très facilement dans la majorité, il n'y a pas beaucoup de problèmes. А вот там красавица Канады, вот Саманта Таджик, тоже Саманта Таджик, это первая красавица, которая вот позапрошлом году, по-моему, она была представлена государство Канады. Я же не знаю. А мы знаем. Не скажите тогда. Я не в курсе. Спасибо. Спасибо большое. Приблизительно насчет войны между разными культурами, приблизительно в одно и то же время, то есть в конце 80-х, начале 90-х, появилась серия книг, статей, теория, можно сказать, появился тезис Фукуямы о том, что глобальных войн уже не будет, все, западный мир победил, и Смеля Хантингтона книга «Столкновение цивилизации» о том, что как раз мир четко делится и столкновение неизбежно. Хочется сказать, и ты не прав, и ты не прав, потому что мы видим, что эти обобщения никуда не ведут, в научном смысле слова, да? Потому что это все красивые теории, которые не реализуются. Наверное, будут продолжаться конфликты, и, наверное, они не перерастут в глобальную войну. Как-то люди договорятся. И чем они умнее, тем им легче договариваться. Поэтому наша главная задача как-то поднимать свой уровень образования, а заодно уровень образования людей вокруг нас. И тогда будет больше толерантных. Вот что мне кажется. Если вам кажется что-то другое, или вы хотите поспорить с этим, или задать какие-то вопросы участникам нашего не совсем круглого стола, то вот микрофон, поднимайте руку, или, ну вот, может быть, кто-то даст вам микрофон, нет? Кто-то поднимал руку, пожалуйста. У меня вопрос господину Ашкасову, хотя главное отвечающий по моему вопросу, как предполагаемому. Хотя бы интересно мнение и других участников, кому захочется высказаться. Есть такое впечатление. Представьтесь, пожалуйста. Журналист Павел Яблонский. Есть такое впечатление, что здесь собрались, говоря о мультикультурности, немножко три разных типа цивилизации, что ли. Такое, может быть, вульгарное представление. Канада – это государство, где нынче главенствуют те, кто оккупировал эту страну, захватил ее и немножко придавил местных жителей, мягко говоря, немножко. Побивал, загнал куда подальше, а теперь, вот, кстати, новое осознание мира, человечности и так далее приводит к размышлению, как с этим быть. И поэтому немножко отличие от французской цивилизации. Французская цивилизация, она как бы существует на своей основе, мы французы на своей земле, а к нам кто-то пришел. А кто пришел? А пришли те, кого мы, так сказать, немножко пошли и побили, так сказать, колонизовали. Колонии, известное понятие. Павел, ваш вопрос. Да. Мы уточняем, значит, Россия, Советский Союз, потом Российская империя, там создавалось по-другому. Это народы, которые в итоге, когда разваливался Советский Союз, при референдуме и не собирались уходить из состава этой империи. Именно среднеазиатские народы никто не собирался уходить. Борис Николаевич Ельцин их столкнул с ВОЗа. То есть это те народы, которые вынуждены бы оказаться за пределами единого государства. И в итоге встает вопрос, как же нам теперь жить? То есть та власть хотела избавиться от этих народов, как от обузы. Они говорят, как же нам жить? И условия свободы создали возможность им прийти сюда. И теперь миллионы этих народов пришли сюда, говорят, мы с вами будем жить. А в чем вопрос? Вопрос в том, один конкретный практический вопрос. Вот во Франции, например, проходили фестивали культур, вот как в Советском Союзе, фестивали культур вот этих народов африканских, когда многонациональные культуры представляли свои цивилизации в масштабных фестивалях культур.
когда То есть это была далекая ассоциативная подводка к вопросу, проводились ли во Франции фестивали африканских культур. Государство финансировало, скажем, писателей этих... Спасибо. Так далее, Вопрос вполне понятен, мне кажется. Проводились фестивали, господин Гранж? Oui, bien sûr, beaucoup de festivals. Il y a même donc dans la structure qui s'appelle l'Institut français, et qui est une structure, un opérateur du ministère des Affaires étrangères et du ministère de la Culture. Eh bien, il y a une sous-structure qui s'appelle Afrique en création. Donc, c'est tout un ensemble de l'Institut français qui est destiné au développement de l'art, de la coopération culturelle avec l'Afrique. Donc c'est un pan très important de l'action extérieure de la France. Vous savez, au ministère des Affaires étrangères, il y a eu longtemps un ministère de la coopération qui travaillait tout particulièrement sur la relation avec les pays africains. Donc voilà, c'est quelque chose de particulièrement fort. Oui. Если можно, я попробую ответить на вопрос, поскольку там вначале все-таки был разговор о другом. Как я понял, об отличиях политики интеграционной в такой ранее имперской стране, как Франция, в такой стране, как иммигрантской, как Канада, и в такой стране, как Россия. Но Россия тоже была империей, правда, ее даже западные исследователи называют империей аффирмативных действий. Ну, речь идет о чем? О том, что в отличие от империй заморских, которые были у Британии, у Франции и так далее, основное бремя и экономических, и иных тягот несло имперское население, то есть русские. В отличие от имперской Франции, имперской Британии, в России все-таки имперский народ жил не лучше, чем народы, ну, условно, колоний. Но вспоминать о том, что в 1991 году советские народы не хотели разбегаться по своим национальным квартирам, но сегодня уже поздно. Если сейчас почитать учебники, которые пишут в бывших советских республиках, то они пишут о том, что их республика была колонией, была колонизирована чаще всего. Если в советское время писали, что страны добровольно входили в состав России, то сейчас пишут о завоевании, о насилии со стороны русских. То есть меняется и интерпретация исторических событий, меняется и оценка исторических событий. Понятно, что, еще раз говорю, имперский опыт российский и французский, они разные. И, естественно, не может проводиться одинаковая политика интеграционная в России и Франции, тем более в России и Канаде. Разный исторический опыт, разные задачи, которые стоят перед странами. Спасибо. Bonsoir, mon nom est Valère Kanté, je suis du Cameroun. Ma question s'adresse à tous les internautes. Je voudrais vous demander, c'est vrai qu'on a dit qu'on ne devait pas parler de politique ici, mais est-ce qu'on peut dissocier la tolérance, le concept de tolérance de la politique? Personnellement, je ne crois pas, parce qu'il est vrai que le principe de tolérance même repose en principe sur les enseignants, les artistes et les sportifs, de mon point de vue. Et j'ai l'impression que si les politiques agissent d'une manière qui ne va pas dans le sens de ces trois groupes de spécialistes, par exemple, ça pourrait remettre en cause le processus de tolérance que vous êtes en train de mettre en place. Vous, Madame Benali, par exemple, au niveau de l'Université Paris 8, regardons par exemple les derniers événements qui se sont déroulés à Toulouse et à Montauban, elles sont directement liées à la politique, au conflit israélo-palestinien, d'après les dernières informations que nous avons. Ça remet en principe tout le travail que vous êtes en train de faire au niveau de l'Université Paris 8. On a l'impression, puisque c'est reporté sur les informations, cela pose aussi le problème
de la responsabilité des journalistes dans le travail de la tolérance, on a l'impression qu'en France, les gens ne sont pas tolérants, par exemple. Je voudrais prendre aussi le cas du Canada. Et monsieur le représentant de l'ambassade du Canada l'a relevé ici tout à l'heure. Le Canada a fait partie de mon pays sans en être en lui-même. Cette phrase justifie en elle seule pourquoi la politique de tolérance au Canada est meilleure. Mais pas, ça ne donne pas de mérite au Canada pour autant, puisque c'est lié à l'histoire. Merci pour la question. Ok, merci. Je vais essayer de vous répondre, même si je ne suis pas spécialiste de politique. C'est vrai que ce qui s'est passé à Toulouse, les assassinats de militaires, c'est quelque chose d'atroce. Un enfant de 4 ans qui est assassiné, c'est atroce. C'est lié à la politique, dites-vous, oui, mais il y a peut-être d'autres choses. Alors, ce sont les revendications de cet homme qui a fini par être tué. Pour moi, mais ça c'est ma position personnelle, moi individuellement, moi Zineb Ali Ben Ali, je trouve très dur de devoir tuer au nom d'une idée, de cette façon-là. Pour moi c'est inadmissible. Alors, il se revendique du conflit israélo-palestinien, du sort des enfants palestiniens. Mais il y a eu un dirigeant palestinien pour dire arrêtez. Arrêtez de nous prendre pour alibi. On ne fait qu'exacerber les conflits. Alors, maintenant je reviens. Donc ça, on évacue cela, parce que c'est un peu trop facile. Chaque fois que quelqu'un a une lubie en tête, il dit moi je combats, nanana. Et de toute façon, le conflit, il n'est pas là. Ça ne veut pas dire qu'on ne peut pas en discuter en France même. On est dans un pays où on peut discuter de cela. Et il y a eu plusieurs, il y a des associations, il y a des colloques, il y a des livres, etc. Maintenant, ce qui me semble être en train de se passer, c'est qu'il n'y a pas de fracture. C'est-à-dire que, je m'excuse de parler comme ça, les forces, quelqu'un tout à l'heure, je crois que c'était vous qui parlez de réaction œcuménique. C'est ça qui est en train de se passer. Alors que ça aurait pu fracturer davantage. Pour le moment, ce qui est en train de se passer, je ne peux augurer de rien. C'est justement de dire attention aux amalgames, attention aux réactions racistes. Maintenant, par ailleurs, vous m'avez entendu tout à l'heure, moi, en tant que citoyenne, regretter les politiques de restriction de présence des autres, des étrangers sur le territoire français. Mais de toute façon, on aura beau élever des murs, on aura beau mettre des barrières, on découragera quelques-uns, mais on ne bloquera pas le mouvement du monde. Tout à l'heure, quelqu'un disait, c'est le Sud qui remonte vers le Nord. Mais il y a eu une période où c'était l'Europe qui allait vers l'Amérique. Il y a eu une période au moment des colonisations, c'était l'Europe qui descendait vers le Sud. C'est le mouvement du monde. Les politiques font leur politique, mais la dynamique du monde, et je me réfère encore à Glissant qui dit le monde est en train de se créoliser, c'est-à-dire de s'hybrider, de se métisser. On peut élever tous les murs qu'on voudra, dresser les barrières, ça se fait. Voilà. Je vous dis encore, je ne suis pas politicienne. Merci beaucoup. Здравствуйте. Полина Нарышкина, франкоязычный проект «Российская газета». Я вернусь в Петербург и хочу задать короткий и конкретный вопрос. Какие результаты программы толерантности? Конкретные, в цифрах или, в чем результат? Вы знаете, вот если прям про цифры, то прям, что первое приходит мне в голову, на ум. Знаете, например, за прошлый 2011 год в рамках программы «Толерантность» усилиями и органов власти, и общественности, и организаций разного
рода. Мы посчитали, недавно проведено более 4000 разных мероприятий, разных акций. 4100 это эксперты независимые считали. В орбиту действий программы реально вовлечено 5000 организаций разного рода в Санкт-Петербурге. Прямой охват за 2011 год населения Петербурга 500 000 человек. Прямой, я повторяю, не косвенный. И, наверное, вам как журналисту должно быть понятно, что такого рода работа не приносит сиюминутные результаты. Но вот сейчас уже мы начинаем получать поколение граждан Петербурга, которых так или иначе могла коснуться вот эта вот наша работа по толерантности. В том смысле, что начиная ее в 2007 примерно году, как раз вот мы уже начинали касаться адресно примерно 7 классников, 8 классников. И сейчас эти люди начинают выходить из школ. Это вот уже зрелые личности, которые так или иначе в своем поколении, на своем уровне начинают диктовать правила. И вот эта вот воспитательная работа, вот этот вот эффект, который трудно пощупать, но который ощущается, вот, собственно, это очень, очень важная история. И послушайте, как сейчас интересно идет наша дискуссия. Понятно стало, что мультикультурализм не является единой политикой во всех странах, и почувствуйте, как он преломляется сквозь политические, исторические особенности Канады, Франции, Великобритании, США, России. На самом деле также совершенно понятно, что в нашем смысле, в Петербурге, в Петербургском вы упомянули конкретно наш город родной и всеми любимый, вот этот вот код, который выведен в рамках программы «Толерантность», Петербург объединяет людей, его мы называем условно единым культурным кодом. Вот на уровне вот этого воспитания вот этой вот идентичности, единой принадлежности он и работает. И, наверное, вот послушав сейчас все оценки и дискуссии, мы понимаем, что это самая правильная трактовка. Толерантность для, собственно, вот, идеологии программы толерантность — это взаимоуважение, это встречное движение разных наций, этносов друг к другу, и ни в коем случае не раздельное сосуществование. А кроме того, вот этот вот концепт укрепления единства национального, и вот он тоже так вот может работать. И кроме того, в идеологему программы заложен тот самый культурный код, о котором также вот так или иначе здесь упоминается, когда мы заводим разговор о культуре, вот о влиянии культуры был вопрос. Вот, собственно, кстати говоря, анонсирую, на следующей неделе на заседании правительства Санкт-Петербурга будет рассматриваться этот вопрос о промежуточных итогах реализации программы толерантности. Там на вас, как на журналиста, обрушится громадное количество разных цифр, оценок и реакций. Спасибо. Je m'appelle Omar Kamara de Guinée-Conakry. Je m'adresse aux représentants des immigrants à Saint-Pétersbourg. J'aimerais savoir les dispositions prises par votre service pour l'amélioration des conditions de vie des immigrants à Saint-Pétersbourg. Parce que j'ai une expérience, j'ai au moins 2 ans de vie à Saint-Pétersbourg. Je suis venu à Saint-Pétersbourg il y a 2 ans. Mais ces milieux, quand un noir apparaît, c'est comme si quelqu'un qui vient de, je sais pas, du ciel ou des jeunes. Et puis bon, par rapport aux autres pays comme le Canada, la France, l'Allemagne, la Belgique, une fois que vous arrivez en tant qu'étudiant, facilement, dans au bout de 2-3 mois, tu peux facilement t'intégrer dans la société, tu peux avoir là où vraiment avoir un peu d'argent. Parce que vous savez, les pays ne sont pas les mêmes. Du point de vue développement, du point de vue revenu, vous savez, donc si les dispositions sont prises par rapport à cela, j'aimerais savoir quelles sont ces dispositions. Merci. Qui veut répondre? Смотря что называть реальными мерами по улучшению положения в Санкт-Петербурге выходцами из Африки, конечно же. Давайте с этим определимся. Я вообще наблюдаю путаницу в терминологии сегодня, да? Только один мультикультурализм, он сколько, как по-разному здесь трактуется. Толерантность тоже, то терпимость, то взаимоуважение, то еще что-то. Поэтому я буду рада предметно ответить на ваш вопрос уже вот в двустороннем диалоге после, наверное, нашей встречи. Но что касается, в принципе, уже работающих в городе моделей по
содействию интеграции мигрантов, новых петербуржцев, вообще-то, сейчас мы их так называем, да, то есть конкретные механизмы, курсы русского языка для мигрантов, выходцев прежде всего из стран СНГ. Реально в прошлом году эта система была апробирована, совершенно бесплатные курсы русского языка во всех 18 районах города. За бюджет города мигранты могут учить русский язык. И вообще-то мы очень бы хотели, чтобы и диаспоры этому содействовали. Мы реально видим вот эту помощь и поддержку. Спасибо большое. Собственно, вот целый комплекс мер по интеграции детей инофонов, так они называются в школах, также по включению их в общественную, культурную жизнь Петербурга. Потому что людям с разным культурным бэкграундом сложно в мегаполисе. Все мы это прекрасно понимаем. И вот, собственно, действительно есть механизмы, которые способствуют сглаживанию этих различий. Ведь Петербург объединяет людей, как я сказала, и немало инвестируется душевных и материальных сил, финансовых сил на то, чтобы это действительно работало. Людмила Глушкова, преподаватель французского языка. Я 30 лет преподаю французский язык в школе и в университете. И хотела бы в дни франкофонии обратиться и к директору французского института, и к господину Дезире Дефо, и любой директор французского института, кто бы ни был, он всегда поддерживал мои инициативы. А Дезире Дефо, как председатель общества африканцев в Санкт-Петербурге, помог мне растаможить книги, которые собирала вся Франция. Я сидела и плакала, и не знала, что мне с ними делать. Я этого не могла сделать. Они мне помогли. Теперь у меня большой фонд книг. И я хотела бы поздравить также госпожу Бенали, которая является моим визави во Франции. Я специалист по франкофонной литературе также. Я обращаюсь к вам вот с таким вопросом. Я хотела бы говорить о литературе, но можно я скажу о жизни? Я 30 лет преподаю французский язык в Санкт-Петербурге. Я проехала всю Францию, всю Европу со своими студентами и учениками. Я объясняла им, что мы должны быть гражданами Европы, мы должны понять других людей. Сейчас я, мало того, что я преподаю в университете, я создала новую школу, школа «Радуга», куда, с удовольствием, куда дети могут прийти бесплатно изучать французский язык. Бесплатно. В чем ваш вопрос? Вопрос вот в чем. Я столкнулась с таким моментом. У меня много детей, которые приходят, чтобы изучить французский язык, потому что это родной язык папы. А папы нет. Папа уехал в Сомали. А папы нет. А хочется знать его культуру. И вы знаете, толерантность – это не только терпимость, это доверие. Когда 7-летний мальчик подходит к тебе и спрашивает: Людмила Викторовна, а вам можно доверять? И говорит: почему я не такой? Я как могу объясняю ему жизнь. Но вы знаете, дети разные, они могут быть добрые, веселые, но и жестокие. Это... Вопрос будет: наши дети лучше относятся к таким детям, чем их родители. У меня просьба ко всем тем представителям организации помочь тем матерям, которые остались одни с такими детьми. И слава Богу, что эти дети рождаются у нас. Я с радостью смотрю, как ходят новые Пушкины у нас в школе, как ходят, бегают в детских садах дети. Прошу тех людей, которые могут помочь, найти папу за границей. Вопрос в том, что эти дети не могут выехать за границу, невозможно оформить загранпаспорт, потому что папы нет. Возможно ли такая помощь со стороны консульства, со стороны диаспор? Вот, Людмила Викторовна, спасибо за конкретный вопрос. Сейчас, может быть, на него кто-нибудь ответит. Спасибо, что вы подняли вот этот вопрос, потому что мы стали последние годы считаем, что это один из ключевых нашей задачи, потому что недавно, кстати, и в прошлом году, мы как раз собирали мамы
и дети на Новый год. Это был первый, кстати, это первый раз мы это сделали. И сейчас мы создаем сеть, чтобы они между собой могли бы даже общаться. Я уже не говорю, что общаться с другими. Они и так в школе ходят. Но то, что им не хватает, особенно дети, общения, потому что они чувствуют себя уже как бы другими, сами эти дети. И я думаю, что в нашем направлении, конечно, будем усиливать вот эту работу. И если у вас будет возможность, передайте. Если вы знаете маму, которая еще не знает, что есть такое направление работы в африканском обществе, то передайте, что можно и через Дом национальности статьи. Здесь можно меня найти всегда. Мы подключимся, мы узнаем, где детей, мы приезжаем даже в семьи, кстати. Вот, мы сейчас собираем на Новый год примерно, потому что, кстати, у них тоже есть ассоциации, которые создаются. Тоже вот эти дети, но мамы, да, они собираются тоже для решения именно этих вопросов, связанных с детьми. Потому что это очень сложный вопрос. То есть, спасибо, что вы подняли этот вопрос. А в нашу сторону, конечно, я до сих пор, и в последнее время мы помогаем действительно найти папы. Это тоже очень серьезный вопрос. И мы недавно, самый последний, чтобы примерно, ребенок, сами представляете, 28 лет, если его назвать ребенком. А оказалось, что папа, который уехал, кстати, в Конго, сейчас работает в Англии. Мы долго искали, почти год, полтора, искали его. Но результат есть. То есть будем двигаться на этом направлении. Спасибо. Хорошо, когда есть результат. Еще давайте какие-нибудь, вы уже спрашивали, давайте последний вопрос, вот оттуда девушка. Спасибо. Меньшикова Наталья Сергеевна, представитель Санкт-Петербургского университета МВД России. Вот как раз таки наши слушатели, они задавали уже вопрос. У нас вопрос толерантности тоже стоит в нашей системе, и вот у нас очень много иностранных студентов обучается. Вопрос в первую очередь представителям африканского единства и таджикской диаспоры. Как вы помогаете, как вы объединяете ваших соотечественников, как можно к вам присоединиться, потому что наши слушатели немножко закрыты, у них много учебы, и они не знают, куда им пойти, чтобы, вот, в частности, представители Гвинеи писал, у них нет здесь диаспоры, и они не знают, к кому обратиться за помощью, либо просто за поддержкой, да, и они немножко одиноки в своей жизни здесь. Понятно. Как найти, есть ли какие-то... Нет, во-первых, еще самый главный вопрос, помогаете ли вы изучать русскую культуру и проблемы, которые здесь возникают, помогаете ли вы их решать, или вы просто собираетесь для отмечания праздников каких-то и так далее? Спасибо. Да? Два вопроса. Да? Что вы делаете и как вас найти? Все элементарно просто. Если международные организации, это, во-первых, что помогать тем, которые попадают в страну и имеют определенные трудности. Потому что заставить кто-то присоединиться к организации мы не собираемся. Но организация существует. Значит, человек попал в бедности или какие-то проблемы, он обращается, и мы решаем по мере возможности. Это первая задача. А те, которые не могут адаптироваться по каким-то причинам, естественно, мы помогаем даже... Я сам преподаватель русского языка на свой уровень. То есть первый месяц, если человек не учится, то мы помогаем постепенно обучаться, и через месяц-два он может уже выйти на улицу, что-то говорить, в магазин ходить, или я не знаю, куда ему надо. То есть, в принципе, работа систематичная. Человек приехал, если способности нет, он обращается, он спрашивает, где можно найти организации. И, кстати, мы советуем всем приезжим теперь, африканцам, чтобы каждый приезжающий спрашивает, где посольство, где организации. Потому что обычно они даже не спрашивают. А это элементарно. Я думаю, что если кто-то приедет в Петербург и спросил, где Дом национальности,
ему бы давно сказали, что есть африканское общество. Может быть, даже не один, потому что у нас еще организация беженцев, у нас организации, которые я сам руковожу, еще связаны с миграцией. У нас много организаций, только надо спрашивать. А если человек не спрашивает, то извините, что делать? Спасибо. Спасибо, господин Мирзаде. Расскажите, как у таджиков с этим происходит все? Да, действительно, у нас со студентами немножко другая атмосфера, потому что с Таджикистана приезжают сюда мигранты, которые работают в основном, а есть, которые приезжают на учебу. Вот последний, я имею в виду, вот мы тоже были студенты здесь в Петербурге, мы работали и учились. А наши вот сегодняшние студенты, они как-то немножко ленивые, честно говоря, потому что мы когда организовали школу вот перед обществом, мы сказали, что вот приезжаем, мы будем преподавать и таджикский язык для наших, и русский язык, и историю России, Таджикистана на русском. Вообще-то люди, год мы так, в течение года мало приходили, вот, чтобы изучать, допустим, и истории таджикского языка, и, я имею в виду таджикского и русского языка. Поэтому мы для студентов в основном-то здесь, как вот девушка правильно она отмечала, мы собираемся, в основном мы собираемся во время праздников и каких-то вот, допустим, дней культуры Таджикистана. А так студенты сами должны просто организовать, я имею вот свои общества или как-то их называют, потому что мы раньше тоже существовали как землячество, были студенты. В основном-то аспиранты, студенты, вот, которые вот организовали все мероприятия города, вот были таджики, студенты и аспиранты. А сейчас наоборот. Вот они как-то стали ленивыми, а этим занимаются общественные организации. Но общественные организации, их действительно мы тоже иногда бывает по единичке, когда к нам обращаются, мы помогаем, конечно. И аспирантов, и докторантов. У меня вот два вот аспиранта, которые приходили, они почти целый год, я им помогал, чтобы они вот действительно уже третий год, чтобы защитились, там и финансово помогали, и чтобы они как-то вот заканчивали свою учебу. Есть одиночные тоже, когда обращаются по каким-то делам, документам, тоже помогаем. Но у нас общество большое, у нас там, я имею в виду по культурные мероприятия, у нас в основном-то идут молебные дома, очень много, там 3 молебные дома мы имеем в городе Санкт-Петербурге, и оттуда молодежь тоже ходит, и там помогаем. И те люди, куда как-то вот потеряются, тоже найдем через наших вот мигрантов, студентов. Поэтому у нас 4 организации и консульства. Поэтому, кто хочет, пожалуйста, если с вашего университета. Мы тоже позапрошлом году, когда заканчивали вот ваш вуз, мы их отдельно организовали в кафе, рестораны, чтобы встречались там они действительно. И, пожалуйста, если кто хочет, обращаться, поможем. Спасибо, спасибо, господин Мирзаде. Господин Гранж, резюме. D'accord, ce sera une conclusion ou un résumé? Conclusion. Écoutez, on vient de parler de religion, alors évidemment je saute sur l'occasion pour vous dire que le prochain débat d'idées que l'on va organiser dans le cadre de ce cycle sur la tolérance, eh bien, le prochain débat d'idées aura lieu le 19 avril au musée des religions et portera précisément sur tolérance et religion au pluriel dans la cité. Voilà, donc je pense que ça sera un prolongement très naturel de ce débat d'aujourd'hui, d'autant que nos amis du gouvernement de Saint-Pétersbourg travaillent de plus en plus sur cette question-là qui est intimement liée à la tolérance. Moi, je voudrais dire un petit mot parce que pour moi la tolérance, c'est vrai qu'on n'a pas de baguette magique hein, pour dire toi tu vas devenir tolérant, évidemment ça ne marche pas comme ça. Et tout à l'heure, notre ami du Cameroun, je crois, a posé la question, mais est-ce qu'en France les gens sont bien tolérants? C'est une très bonne question, je ne peux pas répondre pour tout le monde. Ce qu'il y a, c'est qu'évidemment notre gouvernement, des associations, des ONG en tout genre essaient de promouvoir cette notion-là. Ça avance, il me semble, petit à petit, par le débat, justement. Mais je crois que le plus important, c'est évidemment l'éducation. Et tout à l'heure, quand au début, quelqu'un a demandé est-ce que les choses ont changé à Saint-Pétersbourg, à M. Désiré Default,
Il dit la situation s'est améliorée, évidemment globalement c'est difficile à dire, mais par contre on a parlé avec les écoliers, les professeurs, et là il y a du concret, là on constate qu'il y a du concret. Pour moi c'est ça évidemment la clé. Alors vous allez me dire oui, mais s'il faut attendre 25 ans ou 75 ans pour que le monde soit plus tolérant, bah oui, je crois que malheureusement il faut passer par là. Et puis je pose la question, est-ce que la tolérance ça vient grâce à un gouvernement qui met en place des choses, ou est-ce que tout simplement la tolérance c'est un travail sur soi? Est-ce que c'est pas juste en se regardant dans la glace le matin qu'on peut faire ce travail chacun individuellement? Voilà. C'est la fête, hein, c'est la fête de la francophonie, on va terminer sur des pensées positives. Je voulais d'abord, bien sûr, remercier de nouveau la ville de Saint-Pétersbourg, la Maison des Nationalités, remercier l'équipe de l'Institut français qui a fait un très bon travail de préparation. Vous avez Marina Shelkunova qui est ici, qui est la référente pour ce dossier. Et puis, remercier Madame la Consul Générale de France qui est venue très très discrètement, mais peut-être qu'il pourra dire un petit mot de conclusion, non? Bon, enfin, qui nous a fait l'honneur de partager ce moment de débat. Et puis, vous dire que comme c'est la fête de la francophonie, eh bien, on a des spectacles, on a des concerts, on en a déjà eu trois, oui. Et il y en aura encore un demain avec une chanteuse canadienne, québécoise, que l'on a fait venir à Saint-Pétersbourg. C'est la première fois qu'elle va venir chanter ici. Ce sera donc demain au musée Pouchkine à 19h, si je ne me trompe pas. Donc vous y êtes tous conviés. Je vois qu'il y a beaucoup de gens qui comprennent le français, donc n'hésitez pas, venez. Et vraiment, c'est une chanteuse merveilleuse. Elle chante des chansons à texte magnifiquement. Et puis le 30 mars, on aura Ben l'Oncle Soul, qui est un Français, un métis, qui a trouvé en plus un métissage de style et qui donne des chansons vraiment très dansantes et très intéressantes. Voilà, j'en termine en remerciant nos invités qui ont bien voulu se prêter au jeu et en vous souhaitant à tous une bonne fête de la francophonie. Буквально одно слово, уважаемые гости. Я просто очень желаю быть сегодня, так сказать, в унисон говорить со своим уважаемым соседом и сделать небольшое объявление. Дело в том, что у нас также в рамках программы толерантности есть хорошая традиция. Мы проводим встречи петербуржцев с видными общественными деятелями и деятелями науки и культуры. И этот цикл у нас встреч и лекций называется «Идея российской нации», где обсуждаются самые злободневные вопросы. В прошлом году был дан старт прямо в Международный день толерантности. Писатели, публицисты выступили со своими мнениями, и Дмитрий Быков, и Даниил Гранин, и Константинов Андрей. А сейчас мы продолжаем эту добрую традицию, и 16 апреля я вас всех приглашаю на встречу с художественным руководителем театра БУФ Исааком Романовичем Штокбандом. Это народный артист и очень выдающийся педагог, который тоже вот порассуждает на темы российской идентичности и опыта Советского Союза. 16 апреля в театре БУФ в зеркальной гостиной в 19:00, а после его выступления нас ждет представление, которые совершенно бесплатно дадут актеры театра под названием «Так это было». Это их постановка о советском прошлом и о том, что хорошего оттуда можно перенять не только Российской Федерации, но и другим странам. Спасибо.